Вот адреналина, ой, адреналина. Пожалуйста, господи. Сейчас, что, да? Что? что, что можно сказать интересного про адреналин? Организуешь, характер... организуешь? Да. Так, отлично. Давай тогда. Я здесь беседую о войне, о России, о Украине. Ты такие темы поддерживаешь? А, а там что-то еще непонятное осталось в этих моментах, которые вы рассказываете как о которых вы беседуете? Ну а что, в тебе все понятно? Да мне, мне все понятно, да. От меня до войны 6 тысяч километров, мне вообще все понятно. А -а -а -а. А, ну, знаешь, ну... страны-то виднее, и Слушай, ну вы ж, вы ж страна, вы ж представители государства, которое напало на Украину. Вот я вас и спрашиваю, Большое, как и что, вы да, довольны да. Вообще, вообще исходом? Там... Мне на днях бабка писала, говорит, Говорит, когда услышишь такую хуйню, верь, я верю, сразу верю. Говорю, что? что, а что ты я не веришь? Верю, верю, веришь что-то во что во ты во веришь? Во-первых, что страна напала. А кому что, ты что... веришь? Ребят, ребята, вам, вам до момента нашего нападения неделю говорили перестаньте обстреливать Донбасс. Серьезно? Неделю говорили, а Песков 20 февраля выступал и на весь мир говорил, что никто ни на кого не нападает. И что-то о Донбассе ни слова. А? а? Что такое? Че Песков то говорю 20 февраля не упомянул, что они Донбасс будут защит... защищать 24 февраля. А что он забыл? Получается, вы... забыл. Давай, да. давайте мы объявим выговор, Получается, Песков линии. забыл. Захарова тоже. Кстати, алкашка ваша. Вот я могу тебе включить не, видео. Не, хочешь? Захарова, алкашка, а вы че вы че сколько бухали? Расскажите. Интересно. Ну может. а что не видно? Она вечно пьяная она вечно пьяная. вылазит вылазит пьяная вечно никакая понятно. то есть то что а, они не с Зеленским там это вместе наркоманят, то потом бухают а потом вылазят вместе на сцену Зеленским где Зеленский где Захарова как они могут вместе а Зеленский он на тяжелых сидит, а Захарова просто ну, на так как сидит, они да? могут вместе что, если так, Зеленский так, в Украине а Захарова в Москве границы. понятно понятно не, здесь сейчас уже понимаю, это невозможно просто. Вот а смотри. смотри. Там, то одну точную дату вторжения, то вторую точную дату вторжения, то третью, то пятую дату вторжения. Так когда вторжение, а собственно, вопрос? Ну, видите, Президент сам на это не обращает внимания, но в целом подобное заявление, конечно, это такой элемент провокационного характера. Ежедневное упражнение по объявлению mm -hmm. даты вторжения России... Украину. Это очень плохая практика. Призываем, призываем к разуму, призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать. Призываем вспомнить историю, но, Маш скажем так, с историей все-таки у них разу, на Западе, Маш как мы разу, убедились разу, недавно, не очень хорошо, Маш но, делали, но напоминаем, вы что, вы что Россия на протяжении но всей где своей истории никогда где про не про нападала. Хоть Россия, хоть Россия которая пережила столько войн, это последняя ли? страна в Европе, которая а вообще хочет говорить, даже произносить слово «война». Ты слышишь, что он сказал? Ты слышишь, что он сказал? Россия даже не хочет о войне говорить и даже не хочет, потому что Россия пережила много нет, войн нет, и ни не, на кого смотрите, не, смотрите, не смотрите. собирается напасть. А, смотрите, Почему важно, ты сейчас ролика, вот ролика, эту не херню он, несешь, он а Песков нарезали, 20 февраля смотрите, не сказал? П... Отвечал. Я нашла, с вами могу на кусочки, 20, февраля, ручку, хотите, 20 любите, февраля. 20 февраля, 20 февраля, Песков, ни слова о Донбассе, -го ни слова о нападении. А наоборот, сказал, что все хорошо, и Россия не собирается ни на кого нападать. Есть, что вы что, что полностью все выступление что, что? Вот то, что вы Это не показали, выступление, это, это журналист с канала, по-моему, ну. Первого или Россия, берет у него два слова, его спросил, встретил, и все, он же интервью не давал. Вот его спросили, ну, так... почему все Я... утверждают, а, что это... Россия будет нападать на Украину, интервью, а он сказал, а, в, в отношении... что Потому это нет. все провокация, а, это а, все а, неправда. Подождите, подождите, а было официальное заявление... И про Донбасс а, ни а, слова, ну ты представляешь? А... Ай-яй-яй, Ай что-то ты придумал а, походу, походу ты то соврал, установ, да? А, походу ты врунишка, придумал, Украины, на все ходу. Было, все было сделано, смотрите. Ищешь оправдание. Люди, люди нарастили обстрел этих территорий, подтянули войска, но зачем нам... Да, вы, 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 так, вы на так и сделали, Угар правильно. Куда мы подтянули войска? Куда мы подтянули войска? Куда мы потянули войска? Ну, наверное, наверное, к трусам на вашей резинке, я не знаю. Да, Вчера а вы 22, 22 февраля это случайно, да, да. все, вторглись. 200 тысяч, значит, ваша численность у армии вторглась в Украину, это вы так случайно шли мимо, решили в гости зайти, да? конечно это Пока не так было. это так а вот было. А это так сейчас было, делается. Что технику технику вы не стягивали это все вот резко вы э, со всей это России резко в один вы, день оказались это в Украине же да? это ж а подготовки вы же не никакой были, не были. было вы ж не Просто собирались вы же... нападать вы с технику стягивали годами готовились годами а Песков 20 февраля говорит, что никакой войны не будет, что Россия не будет нападать. Давайте, давайте, давайте интересного расскажите. Ну, я Сколько тебе я объясняю, что вы врунишки все, вы врунишки. Вы все врете и врете, не знаете, что придумать. А мы вас э, все время вот, э, ловим на этой вашем вранье. Че ты врешь тут сидишь? Че ты врешь? Че ты врешь? Что то там кто-то говорил про Донбасс? Путин объявлял сво ⁇ что-то, я не знаю, он там ничего не говорил. И вот Песко 20 февраля тоже ничего не сказал. Может, мы и на вас нет. еще нападали, да, в Ростов? как вот там говорят ваши. Так, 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 конечно, нет. Так вы, же, вы, же, вы же тоже на курс пошли, нам же тоже ничего не говорили. О, вот боже А вы что надеялись? Вы что вы надеялись? На После а, того, а как вы нас бомбите нас взяли? уже беспросветно два с половиной года, ну, ну, почему? что что? Почему? Вы, вы что, почему? Донбасс. А, а вы мы Донбасс. Донбасс? Слушай, это наш Донбасс. Вы если бомбите Белгород, если вы бомбите э, Шемякина или Шебекина, если вы бомбите своей области, это ваши проблемы, мы тут при чем? Мы же не говорим, что мы пришли их защищать. Или все-таки надо защитить Шебекина? Если вы сейчас кабами лупите по Курской области, тебе непонятно, что ли, вы с кем воюете? С мирными жителями или с военными, которые вошли на вашу территорию? С кем вы воюете? Я не знаю. А, вы а вы ты не знаешь, ты не знаешь. То есть а вы... ваши, <связывая> ваша армия бомбит Курскую область, а ты не знаешь почему, да? Значит, зачем вы бомбите кабами своих мирных жителей? Да нет, вы бомбите Кабами? Зачем вы бомбите свою Курскую область? Зачем вы бомбите Курскую Народную Республику? Я у тебя спрашиваю. Курскую Народную Республику? Мы там референдум, нас позвали, мы будем референдум проводить. А вы бомбите Курскую Народную область, ой, Республику? Зачем вы бомбите Республику Курскую Народную? Да давай, рас расскажи, расскажи, результаты какие были. Вы ну, так писали, я тебя проводили? спрошу, зачем вы бомбите Курскую Народную Республику? Мы туда пришли спасать их, а вы бомбите от путинского режима. Вы, вы когда референдум проводили? Мы еще не проводили, мы только собираемся. Так, если вы не то вы не могли дать... Сначала дадим э, хорошо вам э, по голове, а потом отрубим ее, эту голову вашу, а потом уже да, потом будут референдумы. И кстати, это не единственная область, которая в которой будут проводиться референдумы. Это исконные украинские территории. Вот именно эти территории входили в состав Руси, Белгород, Курск. Ты знаешь, что Суджа это Украина, например, в Курской области? Суджа, знаешь? Суджа это Украина, это исторический территорий. Это Сумская область, рядом там были наши казаки. Суджа это казацкий был городок. Украинский. А вы отжали у нас все, мы вернем свои исконные территории. Еще когда мамонты ходили, да? <так я> понимаю, <сélок> 다, <сélок> да, да. Экскаваторами, экскаваторами. Экскаваторами рыли, экскаваторами. Экскаваторами. Как? У нас все было. Это у вас дураков ничего нет. А у нас все есть и будет. <сélок> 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 у нас и натовские натовская техника отличная. А у вас что, ржавые танки какие-то? Путин. Путин отправил вас воевать на ржавых танках. Советских, как... которые каждый день показывают... Что? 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 Из бури в пустыне хаммеры, которые у вас, у вас все сгорели. Вы про что говорите? Все сгорели, <с видишь, вот они горят у вас уже два с половиной года. Ваша трехдневная война, она уже длится два с половиной года. И каждый божий день, каждый божий день вам рассказывают, что все сгорело. Никто воевать не хочет, всех вы убили. Но продолжаете с кем-то воевать, и уже война даже пришла на территорию России, понимаешь? Вот у тебя в голове все вот эти пазлы как-то слаживаются. Смотри, смотри, вот смотри, эта информация, смотри, которую тебе подают, смотри, как ты все это смотри, в бошке а, своей совмещаешь? Смотри, а ты когда смотришь, смотришь на карту боевых действий. Смотри. Чтобы что-то откуда-то взялось, где-то должно быть. Смотри. А там, где убыло, смотри, у нас каждый день захватываются де деревни, сиденья, то есть Донецк освобождается область. А мы каждый день Курскую что, захватываем, что, и что? Тебе ж плевать? Но, не, не, но вы там что что, не, что не? Что не? Почему это? ты не переживаешь, что Курскую область украинцы захватили? Так оставили. и ваши тихонечко перемалываются каждый день. Каждый день штукарь, каждый божий день. Нет такого дня, чтобы штукаря не уложили в пакеты или в чернозем. Ты знаешь, что ваши основные, основная масса ваших остается веки вечные. В черноземье украинском навсегда. А, а, а она, она, она же возрождается, у вас же там небесная сотня, блядь. Небесная сотня. Небесная сотня это тебе какое дело до небесной сотни? Это, это вам там а у вас небесный миллион гниет в украинском черноземье. Мы уже. <coughs> Слушай, а ты представляешь, какая вонь от ваша вот, русская вонь? Вы знаете, как вы э, засрали нашу землю своей вонью? Ты представляешь, как, в какой воню вы засрали украинский чернозем. Вот зачем вы сюда лезете, долбоебы? Сколько вас можно перемалывать? Чернозем, у вас Мясо ваше! В, украинскую, э, в это мясорубку. Зачем лезет? Ну вы не понимаете, долбоебы, что вас здесь ждут. Вас здесь ждут. Вот посмотри, как украинцы. Вошли в Курскую область, а там никого нету, понимаешь? Вот это, блядь, мастер-класс. А вы, долбоебы, лезете именно туда, где вас ждут, где вас перемалывают, блядь. Ну, сумасшедшие, а потом подыхают. Подыхают, как сумасшедшие. А, все. Этот каблук, блин, жена пришла. Жена пришла, видела. Жена пришла, все, так. Перерыв. Так, друзья мои, люби, у нас э, ведется сбир. Ведется сбир на... Э, Ведеться збір на, на, на антенну. Антену виносну. Для 56-ї бригади. Будь ласка. Хто має можливість? Підтримуємо. Підтримуємо збір, тому що. До мене звернулася з проханням волонтер Вікторія Деменська, яка веде збір. Вона веде багато зборів, але один із тих зборів, яких вона зараз веде, це на 56-ту бригаду на виносну антенну. Тому долучайтесь до збору. В Тіктоці є тут, коли ви заходите, ви бачите номер карти банки. банки. І тут ви бачите теж банку. закрепленную и на экране.